все строже и мудрей становимся с годами. Желание скромней, согласие с делами. Безбашенный кураж понятен уже редко, и юности мираж, как памяти виньетка. Весь мир перевернуть не пробуем руками, желание рискнуть не мучает ночами. Вновь купленный наряд сознание не тешит, и страстный жадный взгляд вослед замечен реже. И жизни суть уже узнали не по книжке, но все же мы в душе девчонки и мальчишки. Улыбки все добрей, а смех как будто звонче, и чувствуем сильней, понять способны тоньше. Еще больнее упав, не плачем от бессилья, а гордость всю собрав, расправить можем крылья. Познав беду и боль, не прячемся за стены, в душе храним любовь, она для нас бесценна.